ты во сне необычайно, твоей одежды не коснусь. Дремлю, и за дремотой тайна, и в тайне ты почиешь, Русь. Русь опоясана реками, и дебрями окружена, с болотами и журавлями, и смутным взором колдуна, где разноликие народы из края в край, из дола в дол ведут ночные хороводы под заревом парящих сел. Если бы события отпечатывались на камне, сколько удивительных историй смогли бы поведать они, но молчат камни. И только предания летописи доносят из поколения в поколение обычаи, традиции, обряды, свидетельства о помыслах, чувствах, стремлениях и надеждах людей. Слушайтесь в эти звуки. Это шаманский бубен, спутник культовых обрядов. Будь то рождение ребенка, свадьба, помощь больному или перед большой охотой. Давно это было, с тех пор много времени прошло. Маленькие сопки большими стали, большие речки маленькими стали. Так начинаются многие сказки о храбрых охотниках, восхваляющих силу, ловкость, остроумие. Но и в наше время, когда отпала надобность в охоте, как основное средство существования, есть желающие помериться силой. Ножки на крест. Канат. Разбегайся. Ко мне ближе. Так, Лена, приготовься. Убегай. Зрителям поверни и улыбнись. Бегом! Пошли они! Ну, на серединку нас! Ко мне ближе! Ближе ко мне! Ближе ко мне.
А потом зрители. Когда румянские девушки собираются вместе, то только приходится удивляться, насколько яркие и удивительно экзотичные цветовые гаммы собраны на женских халатах. Не всякому художнику удается подобрать так цвета, как нанайским женщинам. Колыхаясь, солнце застят, серьги в ушках жарко блещут, и браслеты на запястьях в звоне легоньком трепещут. Лишь она поднимет очи вслед за пенными волнами, и черемушник средь ночи вспыхнет белыми кострами. Глянет на реку, и рыбки среди волн исполнят танец. Не жалей своей улыбки, мир творят любовь и радость.
Я не знал страшнее боли, мне любви уже не спрятать. Дай, земля, мне сил и воли, чтоб с безумным сердцем сладить. Пусть же будет всем известно, что любовь мне повстречалась. Будет матери невеста и отцу такая радость. Yeah.
внимательнее всмотреться в полет птицы, в движение зверя, вслушаться в шелест тайги, в журчание воды, и вы поймете, что народы Севера искусно подражают их повадкам и звукам. Бегала мебята, обята. Чтобы добыть крупных животных, медведя, сахатого, кабана, охотники строго соблюдали промысловые обряды, так как верили, что духи посылают им дичь, что в их власти позволить или не позволить добыть ее, послать или не послать пушных зверей животных. Давно уже не проходят медвежьи праздники, на которых и исполнялся женщинами этот танец.
Прекрасен Амур, когда лучи летнего солнца отражаются в его водах. Ни в какое другое время вы не увидите такого сияния, такой игры света.
Гарпагини, Морагини, Бумбива Дёбончи Харсигини. Еще не раз соберутся фольклорные коллективы вместе, чтобы не только себя показать, но и обычаи и традиции своих народов.